У стихийного мемориала «Белые розы». На входе в изумрудный неиссякаемый поток людей. На сцене музыканты исполняют хиты, которые уже давно ушли в народ. «Детство, детство», «Белые розы», «Седая ночь». Песни Шатунова поют абсолютно все. Этот концерт организовали сами горожане и приурочили его к грустной дате. 40 дней с тех пор, как Юрий Шатунов покинул нас. Хороший человек, но нашего детства, ностальгия. Память, жалко. Шатунов – это жизнь детства. Я на них вырос. Понимаете, это память. Я хоть и старый, но это память. А песня-то нравится, что нового? Ну, мы же на этом родились практически на нем. Мы не родились, женились. Почтить память, попеть и потанцевать. На песне кумира мама и папа шли с детьми, которые тоже подпевали. Среди поклонников творчества Юрия Шатунова оказался и особенный гость-меломан. Собака по кличке Майор. Приобщить его. Так он музыку любит. Он меня и позвал. Он новости последние слушает. Говорит, поехали в парк. Юрий Шатунов скончался 23 июня. У 48-летнего певца не выдержало сердце. Вместе с музыкантом ушла и целая эпоха. В конце 80-х певец собирал целые стадионы, а его песни звучали во всех городах страны. Сегодня певца нет, но без его хитов не обходится ни одна свадьба. Его хиты продолжают звучать по всей России и объединять огромное число людей, в том числе и благодаря таким музыкальным встречам. Валентина Аскерова, «День с толком».